Я рада вас приветствовать в нашем медийном пространстве по проведению мастер-классов по выпечке. Сегодня, 13 ноября 2022 года, в нашем поселке был проведен замечательный праздник «Ветер подул, урожай надул». Замечательное мероприятие, масштабное, где готовились и ребята, и родители, и педагоги, и все, кто желал. Для ребят были проведены мастер-классы, также ребята продемонстрировали свои поделки замечательные. Также был проведен небольшой мастер-класс по выпечке сибирской шаньги. Было выпечено 210 шанек по количеству желающих, то есть ребят было очень много, родителей, каждый с удовольствием пробовал шаньгу и говорили, что очень-очень вкусно. Очень вкусно, очень. По-настоящему летит. Капель. 13 ноября на территории 4-го отделения Государственной селекционной станции в школе номер 8 планировалось подведение итогов конкурса детского творчества, инженерного, технического творчества «Ветер подул, урожай надул». Но это маленькое мероприятие, маленький конкурс переросло в большой сельский праздник. Нужно было изготовить ветряную игрушку, мельницу или другую. Да, дети придумывали вместе с родителями. И было представлено 45 работ. Из них, то есть в номинации, то есть в разных возрастных категориях, да, это дети, дошкольники, младший школьный возраст и средний возраст, то есть до 14 лет принимали участие. Игрушки потрясают воображение, то есть это фантазия и родителей, и детей, плюс качество выполнения, да, игрушек. Были и простые ветрячки, на которые дул ветер, а были игрушки, которые были очень сложные. Дети с таким удовольствием их представляли. Нам было, как жюри, сложно выбрать лучшие. Но, конечно, были критерии, по которым они оценивались. И победили, конечно, самые интересные. Идея появилась откуда? Вчера был всероссийский экологический праздник «Синичкин день». И вот в связи с этим мы придумали сделать для своего сквера «Большое гнездо» вот такую синичку-ветрянку. Еще и так совпало, что у нас та неделя была, тематическая неделя о птицах. Поэтому мы изготовили при помощи нашего рабочего Александра Ивановича вот такую птицу. И у нас есть еще птичка-синичка в миниатюре, которую мы делаем с детьми и родителями в детском саду. Ну и здесь тоже показали. Придумала идею моя мама, потому что я не знала, что будем маленькую делать и большую. Но я ей помогала пуговицы подбирать. Помогала ей маленькую ворону делать. Сейчас мы делали ворону. У меня вот такая получилась, я ее сама делала. А мама там уже сделала и показывала все. Из моих браслетов сделали сережки, которые мне уже личные можно. И сделали маленькую ворону. Там из браслетов сделали бусы. Кстати, упали сейчас. Вот они. Да, вижу. Из маленьких браслетов делаю бусы, а здесь огромные бусы, которые мамины были, а она уже их не носит. Скажи, а что самое сложное было? Сложное было эти глаза приклеить. Надо их подобрать было. Еще надо сделать. Вкусно? Да. Попробовали? Да? Эта шанишка выполнена по какому-то старинному рецепту, и она действительно напоминает ту старинную бабушкину.